Вот я подготовила еще 2 кормушки. Вот эта кормушка поменьше, она как бы старенькая. Вот, там птицы попользовались ею. Я ее снова отмыла, высушила на батарее, обклеила сначала пленочкой самоклеющейся, а потом скотчем. Вот. Это очень удобно, как я уже не один раз повторяю, что корм не мокнет. Вот. Птичкам очень удобно. Вот обозначила, чтобы птички знали, куда садиться. Вот это обклеила я пластырем на натуральной основе, рулоном. Вот этот вот лак, вот яхонтный, высокопрочный, это мне вот коллега по работе посоветовала. Она тоже свои кормушки так вот их покрывает. Вот эта новая кормушка, я ее купила на Валберес. Я ее покрыла, ну, просто ради интереса йодом, типа как... Я давно слышала, что за, как вот моренка такая. Да, действительно, цвет очень красивый. Ну и потом зеленка, ну так, для эксперимента. Я все равно все покрываю, все закрываю пленкой и скотчем. А потом вот этим вот лаком. Он быстро сохнет. Ну и вот, видите, еще раз обклеила пленочкой самоклеющейся. Вот, и скотчем. Видите, кормушки внутри сухие, корм сухой. Насыпать можно много, потому что, видите, вот эта пленочка позволяет и высокие борта. Так что предлагаю такой вариант. Чтобы вот обезопасить кормушки от снега, от дождей.